Он пошел тут спать, а мы все кто были на днюхе, пошли купаться на эти же соли. Ночью. С фонариками. Тоже голышом полезли купаться. А там у нас возле вещи сбросили в одну кучу, возле вещей уж полный. Там Стоунхендж, вот тут. Мы туда пойдем потом. Что? О, сейчас сниму, да. Как уж сбросил шкуру. Вот, море близкое. Это Чача, это Денис. Мы уже встречались. Да. А это уж сбросил шкуру. А нет, это Бомбл. Наврали. Ладно, все.